Сегодня не будет шуток, сарказма или иронии, так как тема достаточно серьезная. Эта тема касается состояний, через которые проходят люди с повышенной чувствительностью и потенциальным духовным призванием, и переживается она крайне тяжело. Жил обычный человек. Работа, привычная жизнь, интересы, бытовой ритм. И однажды начали происходить странные вещи. Сначала редкие интуитивные попадания, предчувствие событий, ощущение, что знаешь все наперед, случайные эпизодами без намерения. Потом чувствительность усилилась настолько, что радость стала уходить, словно спала завеса, и он начал видеть не только свет, но и грязь мира. Ложь, маски, чужие эмоции, скрытые мотивы людей. Затем пришли сны. Странные, тяжелые, тревожные, пророческие, иногда хаотичные. Появилось ощущение, что привычная реальность рушится, а внутри нарастает давление. Мир будто бы сжимался вокруг. Возник страх безумия. Психологи не давали ответа, медикаменты не снимали состояние, а алкоголь стал попыткой заглушить внутренний шум. Но ничего не помогало. Началось чувство умирания изнутри. Не как желание уйти из жизни, а как ощущение, что прежний человек исчезает. Душевная боль стала невыносимой. И в какой-то момент наступает перелом. Точка, где есть два исхода. Либо человек проходит через разрушение и выходит в новую форму себя, либо ломается окончательно. Это типичный сценарий того, что в шаманских и мистических традициях называется шаманской болезнью. Человек, в котором раскрываются его таланты и дары, проходит через личный ад, который заканчивается смертью старой личности. Если для практиков подобные состояния говорят о грядущем левелапе, они позволяют всему случиться, принимая эти ощущения как часть процесса, то для человека, у которого магия ассоциировалась только с Гарри Поттером, все это ощущается как наступление безумия с крахом всего. Шаманская болезнь – это не болезнь в медицинском смысле, а мистико-психический кризис, который во многих традициях считается знаком призвания к шаманству или глубокой магической работе. Это состояние описывается у народов Сибири, Центральной Азии, Севера, а также встречается в современных эзотерических кругах как инициатический распад личности перед сборкой на новом уровне. Проще говоря, старая структура «я» ломается, чтобы человек стал проводником. В шаманских культурах это трактуется как духи разбирают будущего шамана на части, очищают и заново собирают. Это не подарок небес, а тяжелый переход. Многие его не выдерживают именно потому, что нет наставника или понимания, что происходит. Если человек не принимает путь, состояние может сильно ухудшаться. Причин, почему это происходит, много. Родовая магическая линия, резкое духовное пробуждение после посещения сакральных мест, подавленный дар, который прорывается наружу, передача дара от умирающего колдуна или ведьмы к ничего не подозревающему человеку, кармические предрасположенности. Это состояние очень близко к тому, что в герметизме называют инициатической смертью. Это мистическое переживание символической смерти старой личности перед переходом на новый уровень сознания, силы или духовной роли. О ней мы поговорим в следующем видео.